Да? Смотри, вон еще. Смотри, один на веревочке висит. Спит. Как подумал, как подумал, как он смотри, голова будет. Можешь чуть-чуть до спорта. Все? Привет. Руками нельзя трогать. Что грызут, да? Очень такой Язычок черный. Ну-ка, пойдем. Вон сюда, пойдем посмотрим. Видишь, что он есть? Вот булочку, яблочко. Видишь, там чашечки. Булочку.
Вон девушка взяла и передала братец. Сань, я пошел. Вот и все. Кошачий помог. Вот попугайчик беленький. Красный лемур Варий. Варий его зовут. Ну, это, скорее всего, с Мадагаскара, да. Варий он на Мадагаскаре живет. А вот смотри какой. Лемур Варий черно-белый. Видишь какой?